Потому что там окно тоже открыто. Да. Только вот мне бы, как вы этот во-второй гипс покупаете, можете чек сохранить? Мне перед фондом надо же отчитаться. За гипс. Вот когда я в следующий раз пойду, вам на какую сумму нужно? Ну, не знаю, насколько вы мне сделаете формочек-то там. То есть в чеке должен гипс отразиться. Потому что Ну я да, вообще, то есть я в ближайшую неделю собираю гипс.